Инсолидо. Стук в коробке. Снял редуктор. В коробке стучало. Короче, все пораскидал. Смотрел. Вот. А в редукторе вот его разобрал. Редуктор. Вот, а там раздолбаны подшипники. Вот из-за него стучало. Это повышенная передача. Вот они. Какой износ. Так. 308 подшипнички. Они пара. Сотки 3 стоит, ерунда делал. Мучился, вынимал стопорное кольцо. Вот отсюда вот. Не подковырнуть ничего. На нем нет таких дырочек под эти. Под пассатижи, чтобы ее сжать. Хитроманил. Это след от сверла. Вот. Оно стояло на месте, это кольцо. Взял сверло. Вот. Взял сверло. И вот здесь в боку дырочку сверлил. Вот она. Потом в эту дырочку засунул шило. И хлоп. И колечко легко вышло. Может, кому интересно будет. А мучился, больше никак не снял. Вот только сверлышком засверлил дырку. Вставляешь туда. Кольцо это на месте стоит. Дырочку засверлил. Вставляешь шило. И хлоп. И оно легко вылазит. А вот коробка из-за этого внутри гремела, стучала. Потому что люфт. Шестер не люфтует. Она постоянно крутится, редуктор. Это повышенная передача. Вот. Так, все нормально. Шестерни. Вот. И внутренние зубцы хорошие. Эти, вал, все отлично. Шестеренка сама. Вот, так что вот такое может быть. А по поводу снятия колечка, вот это вот самой. Я уже не первый раз с таким сталкиваюсь и вот так вот пользуюсь. Просверливаю сбоку дырочку, чтобы можно было чем-то залезть. Это получается между кольцом и телом. Прям на бок. Там пятерку, шестерку, там тройку, любую. Лишь бы чем-нибудь можно было подцепить. Прям шило туда раз. И хлоп, и кольцо легко выскакивает. И оно у меня уже, в принципе, и на будущее это годится. Больше не мучится ничего. Так что, вот так вот интересно. А сверлом сверлил это, как оно крутилось, оно и кольцо так вот крутилось от этого, от сверла. Раз она доходит до отсюда, опять чуть-чуть прокрутишь ее колечко. Вот так вот раз. И опять сверло вставляешь, и оно кольцо крутится. Вот. Так что вот так вот, может, кому видеоха была интересна. Ремонтируйте свои ЮАЗы. До скорого. Что интересно будет, еще сниму.